Привет, друзья! С вами Армине, и мы на канале Миэль Мерсин. Сегодня мы в районе ТДЖ на береговой линии. Почему мы тут? Мы будем смотреть светлую и роскошную квартиру 2+1, буквально в 150 метрах от этого прекрасного пляжа. Пойдемте, я вам покажу классную квартиру. Друзья, мы посмотрели с вами квартиру 2+1 на 13 этаже жилого комплекса. Как вы все сразу поняли, квартира очень светлая, уютная, очень много света в ней. Квартира смотрит на юго-восток. Это говорит о том, что даже зимой вам будет тут комфортно и тепло, потому что квартира на солнечной стороне, в ней всегда много солнца и тепла. Несмотря на то, что дом газифицирован, тут можно установить газовый котел, радиаторы, и будет вам дополнительное тепло зимой. Вывод под газовый котел на балконе. Далее пройдемся по квартире. Выполнена очень качественная отделка, кухонный гарнитур, и собственник уже оставляет тройку: вытяжку, плиту и духовку. Квартира с 2 санузлами, полы ламинат, мраморная плитка, обои, даже в подарок идут люстры, и есть уже видеодомофон и много чего приятного в квартире. Застеклен балкон, и также есть дополнительный балкон для сушки белья в спальной комнате. На территории комплекса охрана, видеонаблюдение, парковка, управляющая компания, бассейн детский и взрослый, и в непосредственной близости от всех продуктовых маркетов, транспортной развязки. В общем, комплекс и квартира очень стоящие. Пишите нашим менеджерам, они вам ответят по всей дополнительной информации. С вами была Армине, Миэль Мерсин.